Дорогие друзья, с вами Михаил Машенков, и я начинаю цикл сеансов по разным заболеваниям. Сегодня у нас изучение и совместная практика сеанса здоровья методом рейки для ликвидации кашля. Такого вот состояния, когда человек все время кашляет. Разные ситуации могут быть, когда есть кашель. Что лучше всего сделать? Я вам покажу всего лишь две позиции, и мы их сделаем вместе, но эти позиции будут совмещены с небольшим разогревом тканей, который тоже предусмотрен в системе рейки и японской традиции. Итак, первая у нас позиция будет горлышко, а вторая позиция будут наши части легочной системы и бронхов. Вот так вот мы будем держать руки. Но перед тем, как мы это сделаем, немножко взбодрим наши ткани, улучшим кровообращение. Для этого настроимся на рейки. Можете включить свою музыку уже заранее. Хорошо. Сделаем киньоку. И в первой позиции немножко простучим себе горлышко. Вот так вот мягкие такие похлопывания по нижней части головы и захватом горла. Примерно минутку будем это делать. Старайтесь челюсть держать расслабленно, глазки закройте, настройтесь на состояние здоровья. Поток энергии из ваших рук уже достаточно активно пробивает застойные места. В деле должно быть легкое покраснение и ощущение тепла даже без прикосновения ваших волшебных ладоней. Остановились. Удобно очень делать этот сеанс за столом, как я. Локти можно положить на столик. Если что-то мешает, можно подложить подушку или полотенце. Закроем глаза, мысленно сосредоточимся на намерении вашем быть здоровым и на ощущениях, которые возникают в ладонях. Не оцениваем, не напрягаемся, а просто наблюдаем. Если вдруг во время сеанса возникает позыв к кашлю, вы прокашляйтесь и снова возвращайтесь к этой позиции. Помогает, если основания ладони будут соприкасаться друг с другом, а голова практически лежать на ваших волшебных ладошках.
Переходим к следующей позиции. Это будет подключичная зона, зона легких. И немножко простучим сначала левую сторону. Мягкие, плавные такие похлопывания. И с другой стороны. Вот так. Да. Достаточно активно. Хорошо. И сейчас положили на прогретые части вашего тела ручки. Лучше всего вот именно так. Крест-накрест. Если так сложно, тогда по одной ладони с каждой стороны. По очереди. Но вместе всегда веселее, правда? Закрываем глаза, чувствуем свое дыхание, наблюдаем за ощущениями под ладонями и внутри своего тела. Можем свизуализировать легкие, как они наполняются энергией, светом. Можем добавить символы второго уровня рейки, которые вам известны. Дышим спокойно, равномерно. Если кашель, прокашливаемся совершенно спокойно, прокашливаемся и снова возвращаем ручки на эти позиции. Вся ваша работа — это наблюдать за процессом, наблюдать, как легкие бронхи насыщаются энергией и становятся еще более сильными, чем были до этого, и справляются с проблемой. Поблагодарим рейки, поблагодарим себя. Пожелаем себе прекрасного выздоровления
И пообещаем себе делать такие короткие сеансы минимум 3-4 раза в день в острый период. Великолепная практика для профилактики. Тогда достаточно 1 раз в день. Сделаем глубокий вдох. На выдохе мягко и плавно снимем ручки. Сделаем йогу. И спасибо. Буду очень рад, если это видео поможет нам с вами вместе быть здоровым. Вместе веселей. До следующих встреч.